Также предлагают ввести ограничение налоговых вычетов на ремонт и содержание вашей недвижимости. На данный момент вы можете списать до 15% стоимости здания и за текущий ремонт за 1 год. А ОЕЦД рекомендует сильно урезать эти льготы. То есть появятся такие ограничения, как максимальная сумма затрат за ремонт, да, на обслуживание вашей недвижимости, которую можно вычесть из налога. Она будет лимитирована, к примеру, на пару тысяч евро в год. Все, никаких 15%, просто пару тысяч евро. И все, что свыше, придется амортизировать малыми долями, да, то есть в течение каких-то 20, 30, 50 лет.